привет, друзья! Вы на моем канале, я в компьютерном клубе. Я буду сегодня об этом снимать. Ну, начнем играть. Так, главное сейчас. Заходим. О, да, это вообще с ботами слитыми. Я теперь буду стримером. Мама, я буду... Бомба где? Тихо, тихо. Темно. Ой, не ставь. О, начинаем. Все, погнали. Мира! Катку, я зашла в катку. Мира! Пацаны! Мир! Мира! Тихо. Я иду на точку А. Лёг, ты на какой точке? Я сейчас даже не на точке. Говно. Патроны купила? Да. Все, парни, собрались. Парни, аккуратно. Что вы где-то в жопе ставите, болни? Лёг, ты как я играю. Я же бегу. Меня да, кстати, со мной сегодня мой брат Леха. Не, говно. А ну иди в жопу, иди в жопу. Папа, ты че, папа? Так ты меня убил, говно. Мы не посетились, здесь только добавили друзья. Да что за раки, ну давайте. Все, погнали, контроль. Я вам это еще за себя. Да нахер. Нет, да что за раки? Мы с раками играем, Леха, у тебя такое же? Я тоже с бомжами. Не, у меня еще есть союзник. Во, мой. Ну, что ты здесь стоишь, алло? Он вообще ничего не... Да что ты за говно? Ну там, ну заходи ты справа. Арена А. Террористы победили. За кого? За террором. Я тоже. Она буду последней. Я провожу тут последний день. В 11. Ай, больно. Да где вы? Мила, ты с нами? Да. Да нет! Да что за говно? Я еще с этими тями. Ну где вы все? Не Sims 2, а Sims 4. Ага, понятно. Да что за раки в катке? Ну где все враги? Я могу подсказку показать. Нет. Я тоже. Слушай, ну реально, бать, что? Да, террористы. А мы за терроров. Мира, куда мне? А тебе во вторую. Так. А не, попробуй в третью.
Понятно. Раз, два. Да что за раки в катке? Да. Ага. Мира. Так, сейчас, подожди. Попробуй дальше. Найди надпись, похожую на CSGO. Зачем ты мне соврал? Зачем задать туда? Сам ты собака. Мира. Да, в этой вкладке. Леха. Кто? Я вот мир ссылку? Да, по-моему. Да, я за это с ботами. Со слитыми. У нас меньше времени осталось. Блин, что мне сказал? No, мы его убили. Я знаю, где они все. Аккуратно. Не знаю, мне Мне осталось меньше времени. Ты за сколько заплатил? За что? Что, бессмертный? За час заплатил. Я не знаю. Камера? Как это делать? Не знаю, я могу играть. Мира, а у тебя что такое? Мира, нет, это такой. Я знаю. Мира, вот тут попробуй. Мира, Что, тебе выпадало? Все, наверное. Перезагрузка. Быстрее, я сейчас как-то проиграю. Ну что, у меня тоже. У меня даже перезагрузка. Сейчас, где мой мобильник? Мобильник подайте. Не скажите то, что я его там забыла на столе. Вот мобильник. Точно. Так, нет, еще 15. Еще 3 минуты можно еще играть. Ты сколько заплатила? Я за час. 90? Да, за тебя, за себя и за... Раки просто слиты, мы за них играли. А мы выигрывали, и меня выкинуло. Ну мы тоже выигрывали, и меня тупо выкинуло. У нас мы уже играли. Я всех убивал. Две поддержки, у тебя ничего. Ладно, давайте спросим, время уже кончилось. Всем пока. Не, я пойду с телефоном. Мира. Все нормально, Мила. Ты Милана, все нормально. Все нормально, заработала. Так, Мира, иди сюда. Тихо. Все нормально, заработала. Может, еще у кого-нибудь попросить? Вот, все идет. Знаешь, что делать? Я спросила, наше время закончилось, да, сказали. А у тебя еще деньги есть? А может, еще есть деньги? У кого же есть деньги у кого-то? Не знаю, я на вкусняшки потратила, чтобы было удобнее есть. Играть. Попроси у кого-нибудь из родственников. А у тебя есть? У меня, в принципе, как обычно. Вообще-то вторая. Есть банкомат, там можно еще продлить. Потом код в 17 рублей осталось. А попросите у кого-то? У кого? Баба мне уже скидывала. Мама мне тоже уже скидывала. А кто еще? И баба тоже скидывала. Папа на отдыхе не может. Ладно. Мне папа вообще не скидывает. Он 100 рублей и все. Так ты можешь 100 рублей. За день нужно потратить 60 рублей. То есть 40 рублей на покушать. Можно сок купить, можно шоколад. А ты попроси своего папы 100 рублей. 35 рублей. А ты попроси своего папы 100 рублей, и это на всех хватит. Ладно, будет вторая часть. Всем пока. Нам всех выбирать.